Дамир, отойди, пожалуйста, от обрыва. Иди туда вперед. А я бы, допустим, палатку разбивал бы где-то здесь. Угу. В лесу? Хотя бы, чтобы две семьи было. Ну да. Одни покупают. Ну а зачем там на жарище целый день? Да. Тут классно. И... О, охренеть. Не подходи близко. Господи, как здесь красиво. Как там переливается море. Ой, что за река? Не знаю, пойдем. Пена морская. Не подходи близко. Иди только по тропинке и правее держись.